Намасте, дорогие друзья! С вами снова индийский магазин. И сегодня я расскажу еще о наших продуктах, которые можно приобрести у нас для того, чтобы питаться здорово, питаться полезно и чтобы ваш рацион был более разнообразен. Это передача для тех, кто вегетарианец, кто не использует животных продуктов. Но и те, которые кушают, не вегетарианцы, они тоже могут многое для себя подчеркнуть, потому что те товары, те продукты, которые я вам расскажу, их можно кушать в любом виде. Некоторые из этих товаров у нас со скидочкой. Я вам в прошлый раз рассказывала об этих товарах, о маслах, о кашах, о сладостях. Сейчас из тех товаров, которые я вам представлю, тоже есть со скидочкой, но есть и не очень со скидкой. Хорошо. Из полезных продуктов у нас, кстати, есть и продукты, произведенные непосредственно в Индии, и те, которые производятся у нас в России теми предприятиями, которые заботятся о здоровом питании. Ну вот непосредственно в Индии есть у нас произведенные вот такие хлебцы. Посмотрите, пожалуйста. Эти хлебцы пшеничные, поэтому они глютеновые. Если у вас с этим все в порядке, вы можете их спокойно употреблять. Если вы предпочитаете безглютеновое питание, то я вам в дальнейшем расскажу, что можно с этим делать. У нас есть и для этого товары. Очень интересная такая коробочка. Они упакованы в вакууме. Так, сейчас я тут открою, чтобы было удобно. Угу. Вот, посмотрите, вот такая вакуумная упаковочка. Вот такая фольгированная. Там их, наверное, много штучек. Хлебцы, произведенные в Индии по индийской технологии. Можно взять с собой на работу, здоровый перекус. Можно их кушать с каким-то другим еще продуктом, делать из них бутерброды. Вот этот товар непосредственно из Индии. У нас эти хлебцы сейчас со скидочкой. Еще есть 2 упаковочки. Вот смотрите, как интересно. Вот. Можете себе взять на заметку. Очень интересная вот такая консерва. Мякоть кокоса. Те, кто... Ой, господи, извините. Мякоть манго. Господи, задумалась о кокосе. Мякоть манго. Если вы любите манго, если вы пробовали, если вы почувствовали его непревзойденный вкус и полюбили, то можете с этой консервой себе разнообразить ваш рацион. Во-первых, манго – это называется царь фруктов. Произрастает более 50% всех манго произрастают в Индии. У манго есть несколько сортов, но все они знамениты своей сочной душистой мякотью, которая веселит. Она является также антиоксидантом, мякоть манго. Снимает уныние, стрессовые ситуации. Уже покушав манго, можно почувствовать себя веселым и счастливым. Чем еще вот эта мякоть манго хороша? В том, что ее можно использовать в кулинарии в любых направлениях.
не только для соусов, не только для выпечки, сладостей, десертов. Очень вкусно приготовить с этим мякотью смузи. Например, молоко, мякоть манго, семена чиа, льна, и утром выпить в виде хорошего детокса, поднять себе настроение. Мякоть это хороша еще тем, что приготавливая соусы для мяса, для рыбы, для овощей, вы можете добавить нотку пикантности в эти блюда, потому что у нас не знакомо, не принято это, а вот в Индии с мякотью готовят и острые, и пряные блюда. Кстати, у нас есть пикули, в которых содержится одна из ингредиентов – это манго. Вот таким образом манго может быть не только сладким, но и острым, и соленым, и пряным. Вот такая баночка очень хорошо упакована, с ключом. Может вас порадовать, наобразить вашу кухню. Для здорового перекуса у нас есть еще чипсы. Вот здесь у меня в руках морковные чипсы. Вот они как интересно выглядят. Из моркови с семенами. А здесь есть семена, кроме того, ламинария и куркума. Это здоровый, полезный перекус, который может снять чувство голода надолго. Кроме того, если вы знаете, куркума имеет мощные антибактериальные свойства. Как только начались такие вопросы с разными инфекционными заболеваниями, у нас быстренько всю куркуму выкупили в магазине и все время спрашивают и ждут, пока она у нас будет. Так вот, вот эти чипсы с ламинарией, с куркумой могут легко заменить вам завтрак или обед, если вы находитесь где-то вне дома и не можете сами приготовить или что-то купить здоровое. Вот такие чипсы. Из этой серии у нас, кстати, есть еще чипсы свекольные. Можете зайти посмотреть. Я их сейчас не стану показывать, но я хочу, чтобы вы знали, они есть. Тоже очень приятные, очень вкусные. Хочу еще вам показать вот такой супчик. Вот из этой серии здороведа у нас есть разные супы, разная кухня. Индийский суп есть, старорусские супы есть, мексиканский, итальянский. А вот это суп болгарский. Вот он такой, смотрите, как он выглядит, болгарский супчик. Значит, здесь в составе зеленая чечевица, помидоры, сельдерей и специи. Его можно готовить на обычной воде, он будет веганский. Если вы хотите более насыщенный вкус, можно его готовить на бульоне. Называется это лешта чорба. Вот такой болгарское народное блюдо, такой традиционный болгарский суп из чечевицы. Супчик. Вот здесь получается порция на 4 человека. На 2 литра воды. Ну, там, конечно, 4 человека, это в зависимости от того, как вы кушаете. Значит, здесь супчик получается очень наваристый, очень душистый, благодаря вот этому сбору специй. Очень сытный.
Вот здесь по составу, посмотрите, есть еще рис, чечевица, ну, сушеные помидоры, сельдерей и так далее. Еще асафетида здесь есть обязательно, кумин, кориандр, укроп, кинза, розмарин. Он немножечко островатый. Готовится 30 минут. Да, 6 порций. 6 порций. Ну, если кому-то очень понравится, он может съесть сразу 2 порции. Вот так. 100% веганский суп. Вот он значок. 100% веган. Вот есть у нас очень интересные хлопья. Хрустящие хлопья, отруби, киви, пребиотик. Значит, здесь овсяные и пшеничные отруби. Очень много в этом составе пищевых волокон, более 24%. Поэтому, позавтракав такими отрубями, вы можете быстро утолить голод, и ваше пищеварение будет комфортным и здоровым. Вот. Они без сахара, они со стевией. Если говорить о таких продуктах, то я вам в одной из передач уже показывала вот такие мюсли с фруктами и злаками. Я себе покупала подобную пачечку, нам очень понравилось. Я брала с сушеными кокосами, манго и бананом. Очень-очень вкусно. А это есть, значит, абрикосы и медовые шарики. Здесь 100% натуральные зерна, фрукты, злаки. Чем хороши эти хлопья? Ну, во-первых, это все натуральное, произведено без химических обработок. Очень быстро и легко приготовить себе завтрак. С этим могут справиться даже дети. И дает чувство насыщения и большой пользы. Вот это абрикосы, медовые шарики. Кроме того, здесь еще орешки. А это орехи и мед. Вот такие орехи и мед. Можно приобрести у нас в магазине со скидочкой. Я пока поставлю. Немножечко о полезной льняной каше. Льняная каша, многие покупатели приходят, которые берут льняную кашу, жалуются на то, что ее достаточно сложно кушать, очень непривычный для нас вкус. Так вот, вот такая льняная каша русская с овощами, она более удобоварима, так сказать, она более приятна, потому что здесь находится зелень, укроп, петрушка, лук, морковь. Она дает определенную добавочку к пище, и кашу легче кушать. Но льняная каша с ее вкусом, ее все равно необходимо употреблять для сохранения здоровья, для очищения кишечника, для насыщения своего организма аминокислотами. Как говорят мудрецы, полезная еда не бывает вкусной. Что хорошего? Эту кашу не надо варить. То есть если вы куда-то едете в дорогу или на работу идете, вам не нужно брать там с собой какие-то котелки, какие-то коробочки.
Эта пачка может стоять у вас на работе, вы там 2-3 столовых ложки залейте горячей водой, дайте настояться и можете кушать полезно, здорово и очень насыщенно. С чем еще хороша эта каша? Здесь до 30% клетчатки, очищается ваш кишечник, наверное, знаете, да? Если запоры, то нужно пить льняное масло или кушать вот такую льняную кашу. Кроме того, повышает иммунитет. В данное время, в данную эпоху наш иммунитет постоянно находится под угрозой, его нужно постоянно помогать ему правильным питанием, правильным поведением. И вот льняная каша для вас большой помощник. Еще я вам хотела вот про такую здоровую сладость рассказать. Это коричневый тростниковый сахар. Настоящий тростниковый сахар, коричневый. Наверное, слышали, что сейчас большая проблема в том, что сложно найти тростниковый сахар настоящий. Иногда производители идут на хитрость, они окрашивают обычный свекольный сахар и подают его под тростниковый темный сахар. Вот это совершенно стопроцентно тростниковый сахар. Он произведен в Китае. Он очень такой твердый, кусковой получается. Но его можно раздавить, размягчить, и будет очень вкусно добавлять к своему полезному питанию. Сейчас он у нас тоже со скидочкой, можно приобрести. Позвольте вам предложить еще вот такие макаронные изделия из цельнозерновой муки. Ракушки из полбы, и спагетти из цельнозерновой пшеницы. Это цельнозерновая мука, в которую входят и отруби, и зародыши пшеницы. Она считается живой, потому что для вашего питания, для вашего кишечника это гораздо полезнее, чем очищенная мука, которая не содержит в себе ничего, только быстрые пустые углеводы. Поэтому, если вы следите за своей фигурой, можно вот такие макаронные изделия себе приобрести. У нас в магазине есть льняная халва без сахара. Без сахара у нас есть еще шоколад на меду. Вот такая халва. Есть еще леденцы для горла. Ну, то есть вот такая без белого сахара продукция у нас существует. Мы не первый раз предлагаем нашим покупателям такую халву. Я почитала в интернете отзывы об этой халве. Очень многим людям нравится, потому что она насыщенная семенами, льна, приготовлена на фруктозе. Единственное, что она рассыпчата, ну, это не самое главное. И заметьте, она находится вот в такой фольгированной упаковке, что позволяет ей сохранить свежесть и все свои полезные вещества. Вот такая.
И сейчас я хочу вам еще рассказать о том, какая мука, какие виды муки у нас в магазине сейчас можно приобрести со скидочкой. Кукурузная мука, гороховая и рисовая. Я их специально поставила вот в такой последовательности, потому что если с кукурузной мукой наши хозяюшки уже давно знакомы, то гороховая и рисовая мука, гороховая, она уже давно в русской кухне, но, к сожалению, в последние годы или десятилетия она подверглась забвению. Считалось, что это продукт недостаточно, что ли, изысканный. Но я хочу вам сейчас кое-что про нее рассказать, и это изменит ваше мнение о гороховой муке. А рисовая мука – это все-таки более экзотичный товар для нашего населения, потому что в основном рисовой мукой пользуются в Японии, в дальневосточной кухне и юго-западной кухне, южноазиатской, так сказать, южноазиатской кухни. Тоже каждая из этой муки, она имеет свои плюсы и свои минусы. То есть любой продукт, который нужно употреблять, надо знать, что в нем хорошего и чем он может навредить. Ну, во-первых, кукурузная мука. Наверное, вы знаете, что из нее очень вкусный получается кукурузный хлеб. Можно готовить кукурузные лепешки. Мука бывает белого помола, бывает желтого помола. Чем интересна мука? Она, во-первых, дает необычайный вкус, когда приготавливается из нее блинчики, например, или печенье жарить. Ну вот я лично, например, когда жарю, всегда вкус кукурузы в комнате. Кроме того, она укрепляет сосуды, улучшает работу кишечника, уменьшает брожение в кишечнике, противодействует скоплению холестерина, укрепляет иммунную систему, укрепляет кости и зубы. Ну, масса у нее пользы. Даже кукурузу полезно во время беременности женщинам, потому что она уменьшает токсикоз, а при кормлении повышает лактацию. Вы, наверное, знаете, да, что кукурузная каша это рекомендуется как один из первых прикормов для младенцев. С 6 месяцев уже можно кукурузную кашку детям давать. Но она помогает не только молодым и юным, она помогает и старикам, людям более высокого возраста, уменьшает вероятность возникновения деменции, старческого слабоумия. Очень вкусно и очень полезно. Вот такая кукурузная мука у нас есть в магазине, и можно будет ее приобрести по скидочке. Но теперь про гороховую, позвольте, я вам расскажу. Гороховая мука, я сегодня готовилась к нашей передаче, очень много прочитала про гороховую муку. Я, правда, была в восторге от того, что я узнала, насколько это полезное и необычайное блюдо. Кроме того, помимо того, что из нее можно готовить, добавлять в выпечку, готовить оладушки, блинчики, хлеб гороховый, из нее можно готовить сосиски, колбасу. И я даже решила попробовать себе сделать гороховую колбасу, благодаря тому, что в гороховой муке находится очень много белка, полезного растительного белка,
И если вы питаетесь без мяса, то гороховая мука вам поможет восстановить тот дисбаланс, который может возникнуть при таком питании. И если хотите, я могу вам сейчас рассказать рецепт гороховой колбасы. Очень быстро, очень вкусно. Нужно 3 стакана воды, 1 стакан муки. Это варится. Добавляется столовая ложка свекольного сока и пряности. После того, как эта масса сварится и немножечко остынет, ее нужно залить в форму и остудить в течение 2 часов в холодильнике. Знатоки говорят, что не отличишь докторскую колбасу, которая предлагается в магазинах, от такой колбасы, которую вы можете приготовить сами. Хотя, когда вы готовите сами, вы знаете, что вы туда кладете, в каких количествах и какую пользу она вам принесет. Вот такую гороховую колбасу можно кушать на бутербродах с хлебом, с зеленью, можно класть в пиццу. Издали совершенно неотличима от обычной докторской колбасы. Так что, если будет у вас желание, можете попробовать, если вы хотите разнообразить свой рацион. Я слышала, что еще из гороховой муки готовят вкуснейшие пудинги, запеканки. Поэтому можно попробовать вот такое интересное блюдо. Ну и немного о рисовой муке. Вот такая рисовая мука у нас сейчас есть, тоже со скидочкой. Я стала эту рисовую муку использовать недавно. Готовила дочери торт на день рождения и добавила в приготовление бисквита. Очень приятно. Бисквит стал более воздушным, более светлым. И я решила изучить, что же рисовая мука. Оказывается, в азиатской кухне она повсеместно используется при приготовлении безглютеновых продуктов. То есть, если вы не переносите глютен, вот рисовая мука может вполне заменить вам. У нас даже есть смесь для приготовления серого безглютенового хлеба. Я ее сейчас не принесла. Сейчас я принесу. Вот она, вот такая смесь для приготовления безглютенового хлеба. Угу. Серый хлеб получается. Вот один из ингредиентов этого состава — рисовая мука. Вкусно, полезно и весело. Вот. Некоторые говорят, что рисовая мука более калорийная, чем пшеничная. Но если все использовать в меру, то можно вполне себе помочь и не поправиться, и кушать, и использовать в выпечке, использовать в соусах. Также она нормализует работу желудочно-кишечного тракта, является природным антиоксидантом. Вот такие наши товары в нашем магазине. Еще раз напоминаю, что мы работаем каждый день. Вот сегодня воскресенье, мы сейчас работаем. Наш доктор Кальяр принимает. Сегодня он проводил онлайн-консультацию. Ну вот в таком режиме приходится работать. Поэтому если вас интересуют какие-то вопросы по здоровью или вы хотите питаться полезно,
Можете обращаться к нам в магазин, звонить по телефону 263-03-28. Мы всегда рады вам помочь, рады вас обслужить, проконсультировать по какому-либо вопросу. Пишите в комментариях, что бы вы хотели еще узнать, услышать, мы вам все обязательно расскажем. Ждите наши следующие передачи. Всего доброго. Намасте.